Дорогие друзья, я, у меня более такой для вас прогноз светлый. Россия подавилась Украины. Ну, у них как кость в горле, она уже застряла. Больше она на нас уже не будет думать нападать. Точно так же, как у нее было с Финляндией. Помните, они там, Сталин решил пойти против финнов этой войной в 1940 году. Тоже откусил у них примерно 10% может и 20 территорий, да, то есть, ну, подавился и все, Ему уже с 40-х годов было заключено перемирие 1944 -го года, и мы уже с тех времен не помним, чтобы Советский Союз или сейчас Россия помышляла напасть на Финляндию. Тем более они сейчас подсутились и стали страной НАТО. Я думаю, мы подсутимся. У нас будет пятая статья НАТО, без НАТО, да? А это говорит, гораздо круче, чем НАТО, дорогие друзья, потому что нас не может блокировать. Черт, повторяюсь, Словакия, Венгрия нас не будут блокировать. Ну, там свое будет у нас НАТО помощи, взаимопомощи тех значит, стран, которые находятся рядом с нами, которые могут нас защищать. Поэтому мы думаем, что это последняя значит, война с Россией, потому что Россия развалится и превратится в Москву, в Москву, а Московия уже не сможет на нас напасть, потому что мы будем иметь население больше, чем в Москве. У нас очень будет очень большой рост экономики, начиная с 30-го года, 5% минимум годовых, может быть 10%, и к 2040 году вы даже не представляете, насколько мы сравнимся с той же Польшей, с той же Италией, Испанией, да, и вы выйдем на лидирующие позиции не только в Восточной Европе, но и в Западе. Это что-то будет конкретный, большой, э, не хотел сказать, бэби-бум, и бэби-бум будет, потому что государство начнет вкладывать деньги в рождаемость, понимаете, в чем дело? И если сейчас дают тысячу долларов, на, на, будут давать пять, а может потом и десять тысяч евро, чтобы только ребенок был зачат. Да. Это в тридцать первом году уже? Да, уже прям как только Украина войдет в Евросоюз. Потому что у нас, понимаете, этот Путин нам устроил такую демографическую, демографическую катастрофу, которая гораздо хуже, чем просто отдача 20% земли украинской. Он, это, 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 это такая тварь, это демон, это бездна. Он уничтожает э, демографию России, ведь э, все, которые убиты на войне, это молодые люди, которые могли после себя оставить потомство. Вы знаете, сколько э, а, расчеты по демографии к концу 21 века населения Российской Федерации? Нет, нет. 50 миллионов. Вот вывел он в этот по демографической катастрофы, это, ну, скорее всего, нас с вами уже не будет к концу 21 века. Но а украинцев вообще останется миллионов двадцать, понимаете, о чем дело? А вы знаете, да. сколько будет в Польше при всей их процветающей вот, на данный момент ситуации, что их уровень ВВП уже на уровне английского, и они с британцами могут поспорить, где лучше жить, в Британии или в Польше, в Польше останется 15 миллионов людей, если так будет продвигаться дальше ситуация. Вот это... У них еще хуже демография, чем у украинцев. Uh -huh. Вот такая если... странная ситуация, хотя войны там не идет. Рожать просто надо больше. А самый оптимистичный прогноз это следующий год, что нас прям автоматически значит, включают в НАТО. Ну Мы все понимаем, все бюрократические ресурсы Евросоюза, как там НАТО, все четко. Поэтому, конечно же, 2-3 года, скорее всего, без бюрократии это следующий год уже может быть. Но, скорее всего, 29-30 год. Как раз заканчивается период Юпитера и начинается период золотого процветания Сатурна. В доме денег он у нас находится в натальной карте Украины. Каждый дом гороскопа несет какую-то энергетику. И если у человека в доме денег супер-классная возможность, вы можете меня заказать и узнать, где ваша судьба. У меня ленты по всему миру. В плане денег, да. То как раз Сатурн находится, его период начинается век золотого Сатурна именно на 29 конец 29-30 год. Поэтому мой прогноз дорогие друзья, что все-таки, скорее всего, 1 января 2030 года уже официально Украина войдет в Евросоюз. Но мне бы хотелось, чтобы это было прямо в следующем году. Ну, послал. Железожигающий ладан на алтаре человек в духовных одеждах стоит перед мастером под падающим светом окна. Надо молиться, дорогие друзья, и все закончится. Я вижу так, что горячая стадия войны заканчивается. Заканчивается в этом году. Я всегда говорил, что 2025 год — это конец войны. И как только Сатурн пересекает нулевой градус, умно. это был май месяц, когда Лили Путин не явился на встречу с Зеленским Стамбул. Это вот сейчас будет у нас конец августа, сентябрь месяц, Сатурн на любом градусе. И Сатурн в нулевом градусе, Овна это февраль 2026 года. Прогноз точно сбудется. В этих трех точках точно должна завершиться, завершиться война. То есть это получается ма, конец мая месяца, помните, я говорил про 25 ноября, 2025. Uh -huh. Это конец а, сентября месяца, да, когда Сатурн будет в нулевом градусе. Он будет уже в рыбы переходить в 30-е, но это на грани, да. И это, конечно же, февраль месяца какой-то из этих точек, до да, а -то Сатурн в нулевом градусе Овна, война точно должна в горячей стадии закончиться. Если Китай вдруг вздумает напасть на Тайвань в 2027 году, у них же все по графику там, да? Mm -hmm. То есть, если состоится ядерная война когда-либо, то это при самом полном длительном затмении над Луксором, дорогие друзья. Это долина, значит, царства мертвых царей, да, вот это там. И там будет видно самое большое продолжительное затмение 2 августа 2027 года. А дальше будет кольцеобразное затмение уже в феврале 2028 года. Поэтому если ядерная война есть и случится, то это будет значит, осень-зима 2027 года. Ну, смотрите, с одной стороны, по праву руку от Дональда Трампа на прошлой неделе а, значит, в Белом доме сидел Макрон, а по левую руку, руку Джорджи Мелони. И что Джорджи Мелони, премьер-министр Италии сказала, что Украине будет обеспечена пятая статья НАТО без нахождения в НАТО. А в общем нам НАТО, дорогие друзья, вообще не нужно, от слова совсем. Пошли гулять вообще, я бы вырился по-другому. По Вам нужна пятая статья НАТО. Пятая статья НАТО без НАТО, это даже круче, чем если бы были в НАТО. Потому что когда мы находимся в НАТО, нам нужно платить из собственного бюджета какие-то деньги, ну, Дональд Трамп просит 5% от всего бюджета в НАТО, а мы не будем платить 5% бюджет, бюджета, у нас еще будут вкладывать деньги и еще давать пятую статью НАТО без НАТО. А вот вы знаете, что такая пятая статья? Если вдруг что-то там произойдет, нас не сможет заблокировать ни Венгрия, ни Словакия. А вот кто подпишется под пятой статьей НАТО в пользу нас, это прежде всего Великобритания, это Германия будет, это Франция. Да, это, ну, скорее всего, Норвегия, Швеция, балтийские страны. Они тут же за нас ступятся, и все войска будут уже в Украине. Понимаете? Поэтому пятая статья без НАТО ⁇ это гораздо круче, чем НАТО вообще. Понимаете, в чем дело? Ну и создается сейчас НАТО-2. В НАТО-2 войдут Украина, балтийские страны, Литва, Латвия, Эстония. Польша войдет туда, скандинавские страны, Швеция, Норвегия, Финляндия, и прежде всего это будет под эгидой Британии. Вот это будет НАТО-2, вот в которое скоро войдет Украина. Оно будет по-другому называться, но мы туда войдем. Вот так мы обманем Москву вместе с их Лили Путиным. Переворот в Москве. Я всегда говорю, что переворот в Москве случится в этом году. Сейчас будет новый премьер-министр Российской Федерации вы увидите следующего президента России. Uh -huh. Я всегда говорил, что это может произойти, как раз когда будет коридор затмений. Сентябрь месяц, дорогие друзья, наблюдатели, В России поменяется лидер, и подписывать, скорее всего, мирные соглашения с нами будет уже совсем другой человек, не двойник Владимира и не тройник Владимира Путина. Да. Кстати, очень удивительный был у него рост с Дональдом Трампом, 180 сантиметров. Друзья. Такого длинного Лили Путина мы никогда не видели. Я его назвал Трили Путин.